Я так волнуюсь, это же наша свадьба. Волнуюсь, как будто первый раз в жизни на земле. Босс, все будет хорошо. Тем более вы король-консорт Эшлин, так как вы из круга гордыни. Милли права, не надо волноваться. Вы через многое прошли, чтобы пожениться. Невеста идет. Дорогие друзья, мы собрались здесь по случаю свадьбы королевы Эшлин и Блица, нового короля-консорта. Если кто-то против их брака, скажите сейчас или умолкните навсегда. Никто? Продолжим. Эшлин, готова ли ты взять Блица в свои законные мужья, в богатстве и бедности, в болезни и здравии, пока старушка с косой вас не разлучит? Беру. А ты, Блиц, готов ли взять Эшлин в законные жены, в богатстве и бедности, в болезни и здравии, пока старушка с косой вас не разлучит? Беру. Что ж, властью, данной мне от королевы Веспер, я объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловаться или обняться, как угодно. Горько! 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 Прошу немного внимания, я хочу сказать тост. Дорогая сестра, я рада, что у тебя появился чудесный муж и король-консорт. Я хочу лишь сказать спасибо тебе за то, что спасла, и спасибо тебе за то, что ты к меня есть. Я рада за вас, будьте счастливы. За королеву солнца Эшлин и короля-консорта Блица. Ура!